走车。来吧。 Форматует. Это все? Давай, давай, там мус. Да. Сер, почините там мус. Движет. начальник управления реагирования на чрезвычайные ситуации Главного управления Государственной службы Украины по чрезвычайным ситуациям в Одесской области полковник службы гражданской защиты Крицкий Александр Иванович. 16 января 2017 года в 23 часа 13 минут на оперативный пульт оперативно-координационного центра Главного управления поступило сообщение о возгорании одноэтажного жилого здания по адресу улица Каманина, 1, город Одесса. По прибытию подразделений было установлено, что часть здания полностью охвачена огнем. На общей площади 200 метров квадратных начальником караула был дан повышенный номер вызова. Пожар номер 2. По прибытию подразделений было организовано два оперативных участка. Пожар ликвидирован пятью огнетушащими стволами. Всего для тушения пожара привлекалось 6 единиц основной и 4 единицы специальной пожарно-спасательной техники. Сложность тушения пожара заключалась в плотной застройке, а также огонь быстро распространился по деревянным конструкциям здания на значительную площадь. Создалась угроза распространения огня на все здание общей площадью более 400 метров квадратных, а также на двухэтажный жилой дом и одноэтажные хозпостройки. Также сложность пожара заключалась в том, что произошло, э, произошла разгерметизация газовых баллонов с пропан-бутаном, и также два газовых баллона были эвакуированы для безопасной работы пожарно-спасательных подразделений. Также пожарно-спасательные подразделения использовали средства защиты органов дыхания и зрения, аппараты на сжатом воздухе. В кратчайшие сроки, а именно за 66 минут с момента прибытия пожар был локализован и за 104 минуты ликвидирован. В результате возникновения пожара жертв и пострадавших нет. В настоящий момент оперативно-следственными мероприятиями причина пожара устанавливается.